Добрый день, друзья! Компания Днепродеталь. Сегодня у нас на обзоре шумоизоляция кабина трактора ЮМЗ-6. Большая кабина. Кому интересно, полностью на всю кабину шумоизоляция. Можете посмотреть. Вот дермантин с поролоном. Полностью вот на всю кабину. На крылья, на постамент. Все полностью есть. Ребята шьют очень хорошего качества, много довольных клиентов, поэтому если кому нужно, оставляйте заявки на сайте или звоните по номеру телефона, делайте заказы. Всем спасибо за внимание, до свидания.